Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас состоится игра «Что, где, когда». Думайте, вспоминайте и размышляйте. Итак, начнем. Вопросы викторины. Как одним словом называется лес, где растут дубы, березы и сосны? Вспоминайте: дубы, березы, ели и сосны. Правильный ответ. Такой лес называют смешанным. В нем растут разные деревья: березы, ели, сосны и дубы. Этот лес называют смешанным. Какой лес называют хвойным? Вспоминайте, какой лес называют хвойным, какие там должны расти деревья, как они называются и почему они так называются. Правильный ответ. Лес, в котором растут хвойные деревья, называют хвойным. Такие деревья, как сосна, ель и пихта. Следующий вопрос. Что такое луг? Что такое луг? Участок, покрытый травянистой растительностью, называют лугом. На лугу растут разные виды трав и цветов. У какого дерева весной можно брать сладкий сок? Он очень полезен. Пока не распустились листочки, на деревьях еще почки, у этого дерева можно брать сок. Правильный ответ. У березы. У березы весной можно брать сладкий и вкусный полезный сок. Следующий вопрос. Какие кустарники имеют съедобные ягоды? Вы это все прекрасно знаете. Называем такие кустарники, как малина, посмотрите, какая она красивая, ежевика, черника, смородина, рябина, калина и многие другие. Кустарники имеют ягоды. Какие цветущие растения растут на лугу? Самые популярные цветущие растения, какие растут на лугу? Вспоминаем. Правильный ответ. Ромашка наша любимая, клевер, иван-чай, василек, мать и мачеха, пижма, лопух. Посмотрите, как цветет лопух. Как называется гриб, который растет под березой? Он так и называется. Ну-ка вспоминаем. Конечно, гриб, который растет под березой, называют подберезовиком. Какие съедобные грибы растут в лесу? Вы должны уже знать. Какие съедобные грибы растут в лесу? Рыжик, белый гриб, подберезовик растет возле березки, грусть хрустящий, волнушка, посмотрите, какая она красивая, и опята, которые растут на пне. Почему бабочка получила название павлиний глаз? Почему бабочка могла получить такое название? Как вы думаете, ребята? У этой бабочки на крыльях необыкновенный рисунок, похожий на яркий глаз с павлиньего хвоста. Посмотрите, какой рисунок, похожий на глаз. Почему божьи коровки, в отличие от большинства насекомых, имеют яркую окраску? О чем говорит у нас красный цвет? Вспоминаем. Он предупреждает. О чем он может предупреждать? Черные точки на красном фоне хорошо видны издалека. Божья коровка ядовита и своей окраской предупреждает птиц и животных, что она несъедобна, ею можно отравиться. Посмотрите, какая она яркая. Как одним словом называются птицы, которые на зиму улетают в теплые страны? Мы уже с вами это знаем. Как называются такие птицы? Правильный ответ – перелетные.
Посмотрите, все эти птицы перелетные. Мы с вами вспоминали недавно, да? Перелетные птицы, таких как скворец, лебедь, ласточку, журавль, утка, которая прилетает к нам, аист, трясогузка. Все эти птицы перелетные. У какой птицы на голове красная полоска, похожая на шапочку? Она лечит деревья. Это птичка. Что это за птица? Правильный ответ – это дятел, да? У него на голове вот такая красная шапочка. Следующий вопрос. Какие животные на зиму ложатся в спячку? Самое главное животное, которое ложится в спячку. Вспоминаем. Правильный ответ – медведь. Еще в спячку ложится ежик, барсук, суслик, бурундук, сурок, соня, летучая мышь, лемур, опоссум, ехидна и лягушка. Все эти животные на зиму ложатся в спячку. На какие классы делятся животные? Животные делятся на 6 классов. Это пресмыкающиеся, птицы, земноводные, рыбы, насекомые и млекопитающие. На 6 классов делятся животные. Я сейчас предлагаю вам поиграть в игру. Будьте внимательны. Я буду называть свои действия. А вы, если я буду поступать хорошо, говорите «да». Если буду поступать плохо, говорите «нет». Итак, слушаем. Я пойду сейчас в лесок и сорву ромашку. Хорошо я поступаю? Нет. Съем я вкусный пирожок, выброшу бумажку. Хорошо я поступаю? Нет. Лишний хлебушка кусок на пеньке оставлю. Да. Вдруг какое животное съест этот кусочек? Ветку ели подвяжу, колышек поставлю. Хорошо поступаю? Да, разведу большой костер и тушить не буду. Нет, это плохо. Сильно-сильно насорю и убрать забуду. Хорошо? Нет, мусор весь я уберу, банку закопаю. Да, я люблю свой край родной, природу сберегаю. Да, ребята, берегите природу. До свидания, до новых встреч.